Кобяков, ты чё храпишь? Его просто втащить надо и все. Пацаны, так нельзя делать. Просто полностью накройтесь одеялом и ничего не будет слышно. Я так всегда делаю. Почему храпит он, а страдать должны мы? Реально. Слушай, а может лучше мы его одеялами накроем? Давай. Может, тащить разочек? Не, мы это Оксане Михайловне не объясним. Ребята, просыпаемся, молодцы, поспали, встаем, просыпаемся, кто тут укрылся. Давайте быстренько с вами оденем колготки, чтобы не опоздать на репетицию утренника. Кого? А кто первый оденет, тот получит солнышко. Колготки? А Ну ладно. держи. За солнышко как бы можно и постараться. Поехали! Ты задан